Всем привет, дорогие друзья, и добро пожаловать на мой канал. Сегодня мы приступаем к монтажу зеркального панно для нашей прихожей. К нам это панно пришло в разобранном виде, в виде вот таких треугольничков, квадратиков, очень все хорошо запаковано, и в виде одного вот такого большого листа зеркала. Надо заметить, что такое зеркальное панно, которое состоит из нескольких частей, мы монтируем впервые. Но нам очень хотелось поскорее завершить внешний вид нашей прихожей, и поэтому Дима, воодушевившись тем, что будет в конечном итоге, взялся за это дело. Вместе с отдельными деталями, из которого состоит это зеркальное панно, изготовитель нам прислал и схему, как правильно разместить все эти детали. И поэтому не составило никакого большого труда это все сделать. Тем более, что само качество зеркал было на высшем уровне, зеркала были тоненькие, легкие и очень светлые. Каждую деталь, из которого состоит это зеркальное панно, мы приклеивали на специальный клей для зеркала, который приобрели в нашем местном строительном магазине. Ну и вот что в итоге у нас получилось. Нам привезли 15 сеток картошки. Теперь нам на зиму хватит. В соседнем селе просто заказали доставочку. Пока свою не сажаем. Сейчас это все в подвал спустим. И все. Ну, неплохая картошка, слушай, да? Вообще хорошая. Ага. Ну, все. Сегодня, наконец-то, мы собрались затопить наш камин. Вот так вот он выглядит. Еще раз показываю. Первый раз это делаем с этим камином, поэтому еще не знаем, что получится. А там какие-нибудь эти задвижечки все открыл, да? Ну, теоретически. Теоретически. Так, надо теперь бегать на улицу, смотреть, идет ли дым из трубы, да? Или нет. А как из него вот золу выгребать? Куда она? Это вообще технология. Куда она Там сыпется? эту решетку надо снимать и изнутри. О, ничего себе. Неудобно, наверное, так, да? Или нет? Пока только картон. Не нашли мы еще пока дровишек специальных. Нашли вот только досточки, обрезки от досок. Просто очень хочется уже попробовать. Это мне хочется уже попробовать этот камин. Что-то он это... Или доски такие, что не хотят. Это сильнее, видишь, пламя увеличивается. Посередине ставить, все будет так медленно клеиться. Он не клеит, он горит. Ну, не так сильно. Короче, испытания прошли успешно, да? Да, только дрова надо. Дрова нужны. Чтобы красиво было. Ну да. Ну ладно. Главное, что мы его опробовали. Тепло такое идет от него. Тепло. Нельзя трогать стекло, оно горячее. Да, конечно, эти доски не смотрятся в нем. Надо дровишки. Атмосферненько.
Ну а пока мы с Полиной любовались огнем в нашем камине, Дима с Алешей собрались и поехали по одному объявлению, которое мы нашли в социальной сети, в котором говорилось о том, что продаются домашние гуси и утки. Ну и что? Ей понравилось бы. Где гуси? О, спасибо. Натуральный деревенский дом. Натуральный деревенский дом? Да. А ничего их не это? Нет, с перьями. Как с перьями? Вот так вот. С перьями. Сейчас надо покрутить. Подожди. Как с Нет, ты что? Ой, красавчики. Ой, какие красивые. А. Где ты нравится? Прикольно. По 350, да, Дим? Все, Прикольно. Смотри, какие красивые. вот тебе понравилось холода. Именно деревенский. Деревенский дом, да? Нет, дедушка. А что, у них много там, да, их? А тут 2 уточки, да? Классно. 2 гуся и 2 уточки. И по 350 рублей килограмм. И за утки, и за гусей. Вообще круто. А у него еще есть, да? Да. Гусек. Гусек. Прикольный. Ну, там что-то насчет веса начал говорить. 4001 штука, ну, 1200, что ли? Ну, килограмма 3, наверное, 4. получается. 4, да. Это у него, ну вот. Это уточки 2. Уточка, да. Ну-ка, подними ее головой. Ой, какие красивые, слушай, а. А запах-то Лапочки. Ага. Блин, я уже бежбармак Да, хочу. Муся вон даже учуяла. Ну, не очень так жирненькая. Ну, вообще красивые. И там еще один гусь, да? Угу. Ой, вообще красота. Ну, ты уже описываешь, у меня уже слюней полон рот, хоть час пить на. Ну, нет, а вот одного гуся надо будет на Новый год оставить с яблоками. А утку с картошкой. А уточку с картошечкой. Которую Ну, и купили. гуся тоже можно. Ой, вот бишбармак, да, вот прям самое то. Красота. Дима тут разделывает уточку по запчастям, а я блинчики жарю. В кои-то веки у нас собралась вся наша семья. Вот хочу побаловать. Ай, сорвался чуть-чуть кусочек. Это у меня уже есть готовые. У нас с тобой есть фотка весной. Вот так же мы с тобой на фоне этого озерца, на фоне деревьев. Какая красота здесь.